плющ. Доброе утро. Посмотрите, какая красота. Я в шоке. Мне, честно, жалко даже срезать. Это просто роскошь. Это то, о чем я мечтала. Но я уже срезала, кстати. Тут очень много пионов. А плюш отбил. Какая красота. Это пиончики мои любимые. Это те кусты старые, которые здесь были. Бабулечка сажала. Вот как они выросли. Вообще нет слов. Потрясающе красиво. Потрясающе. А вот это бурьян, кстати. Ребята, кто знает, вот керосте... такая вот такая херня, Похоже как на кокаин. Или как мы читали? Что она такое? На табак, похоже. И оно настолько быстро разрастается и вырастает. Боже, ну пионы, это, конечно, сейчас будем срезать. Ну, просто они все равно погибнут. А так на работе у меня постоят, будут радовать глаз. Ну, вот этот не прижился, да? Нет, вот он зеленый. Смотри. Вот зеленый, а, то, что ты хотела да? выдрать, а -а -а. да. А вот этот, вот это, Травы вот это то, что ты выросла. расчвакала, сдохло. Понятно. Да? Ну, вот я за него и говорила. И белый тут прижился, вроде бы. Вот, только, видите, они близко очень сильно. Бурьян вырастает за секунду просто. Надо рвать. Понятно, все при, при, при это. Вот такое оно, что тут с него белый сок еще течет какой-то. Сейчас Красота. Они даже э, не передают камеру вообще всего масштаба. Букет какой огромный. Стук. Посчитай. Красота. Крас. Иначе, теперь иначе. Я не знаю, передает ли камера масштаб. <связь> этот, срезали пиончик и посмотрели. А, пчела. Пчела. Посмотрите, какая роскошь. Это потрясающе. Боже, я все купаюсь в пионах, в муравьях вместе с пионами. Это и так красиво. Сладостный аромат, потрясающий. Очень красивые пионы. Я, кстати, думала, они будут такие бордовые, классические. У них очень красивый цвет. Они такие как пушистенькие, потому что, ну, пионы все разные. Они когда открываются, вообще потрясающе. Я срезала бутоны, а эти уже раскрылись. Не знаю, сколько здесь штук, обычно вот, много. Я возьму, наверное, на работе ведро и поставлю их в ведро. Короче, я счастлива, что есть такие пиончики. О, класс. Спасибо. Ребята, всем привет! Всех это на своем канале. После работы с Вовой встретились и едем сейчас в который называется мами многие знают в непре достаточно долго он уже у нас существует это сеть ресторанов мами бэйс и доллар достаточно продолжительное время этот ресторан я у них была амбассадором из блогеров и ходила каждый месяц к ним на обзоры ну, в общем, делала обзоры в Инстаграме, и потом у них прекратилось сотрудничество с блогерами. А вот недавно на днях они мне написали, мол, приглашаем к вам, вас к нам, у нас там менюшка обновилась, новые позиции добавилось, приходите, покажите, что у нас изменилось. И мы вот как раз уже подъезжаем к ресторану, находится он возле парка Шевченко. Мами считается итальянским ресторанчиком открылась, вижу, уже летняя терраса, поэтому идемте обозревать. Вот этот ресторан находится возле парка Шевченко сразу. Маме раньше он назывался Big Mama. Вот тут есть летняя терраса. Сейчас, кстати, наконец-то солнышко зашло, не так жарко хотя бы стало. Итальянская кухня у них всегда, в принципе, все свеженькое, все вкусненькое, ценник по прайсу выше среднего. Вот так красиво они всегда оформляют, кстати, в ресторан, посмотрите, присутствуют живые цветы такие. Ой, красиво. Смотри, это что, каланхоя? Вот это гортензия, я знаю, цветочки. Ромашки. Ну, это же настоящие, я думаю. В горшочках. Можно украсть. Посадить у себя. Маме. У нас бронь столика. А сейчас который час? Без 20. Ну, мы сейчас сядем, а потом... Що Добрий день. Бронювали на 17.30, Юлія. Так. Дякую. Такое просторний дали. Открытая, кстати, кухня, бар. Вот відкрита кухня. Угу. Угу. Дякую, дякую. террасе. А -а -а. Дякую. Еще, еще. Дякую. Вот так. О, мы не замерзли тут. Как-то похолодало. Как-то похолодало, прохладненько. Так, ну что, посмотрим, что там в меню. Я, кстати, очень хочу порекомендовать вам именно в этом ресторане взять салат с тунцом, потому что именно здесь он приготовлен правильно. Это не то, что там я хочу как-то похвалить ресторан. Это единственное заведение, где я действительно вот почувствовала вкус тунца, какой он есть на самом деле. Потому что во многих ресторанах, ну говорила в прошлых видео, очень его неправильно готовят, пережаривают, он просто имеет вкус обычной жареной рыбы, а у него достаточно тонкий вкус, интересный, такой уникальный. Поэтому берите на заметку, что тут у нас в меню. Мясо, бургеры, пицца тоже известна маме, ресторан своей пиццей вкусной. Лазаньи у них есть, различные пасты с морепродуктами, с овощами. Из закусок там есть хумус, завтраки у них есть, такие ну, достаточно объемные порции. Из основных блюд там индейка, курица простые блюда карпача есть татары или есть кстати карпача и тартары я не подсказываю я смотрю туда заглядываю я не пробовала карпача ты можешь кстати поп... ты я, любишь? Не хочу. Не я не люблю ни карпача ни тартаргува любит вообще я сколько раз пробовала не мое а что ты не, хочешь? не хочешь? из десертов естественно тирамису итальянский крем по моему у них появилась или или нет. Салаты ягодные хорошие. А, ягодные крем да. Салаты большие, вот такие прям порции такие хорошие. Но они не пишут, не пишут граммовку, сколько вес. Вот это плохо, это минус. А по ценам в среднем салат сколько? 300-400 гривен. 400. Но я же говорю, цены выше среднего. Основное меню, ой, основное блюдо 500 где-то гривен будет. Плюс напиток 200 и десерт где-то 300 фили. Так, ну мы сделаем сейчас наш заказик, и я потом вам покажу, что же мы э, выбрали из менюшки. Приятная такая десерта, класс. Уже напитки, коктейли безалкогольные. Я не помню, как у меня называется. У Вовы... Безилбьюти. Безилбьюти. А у Вовы... Порнстар, да? так. Вкусные. Вот здесь вкусные тоже коктейли. Ой, дякую, это наш официант, мальчик. Дякую. Безалкогольные. Мы не пьем алкоголь. За рулем. Народ потихонечку собирается уже. По чуть-чуть, по трошке. Уже кушать хочется, капец. Дякую. Дякую. да, у меня паста, значит, мой заказ, э, паста, ой, ее так мало, я думала, тут такая большая порция будет, я в шоке. Я думала, прямо такая огромная, знаешь, тареляка будет. Паста в сливочном соусе с креветками. Аппетитно смотрится. А Вове я порекомендовала салат с тунцом, опять же. Ну, посмотрите, вот, посмотри, как приготовлен тунец. Как тебе? Ну, сейчас попробую, скажу. Ну, а ну, пробуй. А нет, посмотри, фотографии надо сделать. О, а у нас пицца. Я забыла, там же Инстаграм. Мне, точнее, надо снять. А это сезонное блюдо, пицца с морчками и шинкой. Интересное такое сочетание. Сморчки это грибы. Так они и называются, сморчки. Такие сморщенные, видите? Такие большие шляпки у них, продолговатые. У меня уже полный рот слюней, ребята. Нам смачного. Надо сейчас это все поснять, поснимать. И дальше расскажу свои впечатления. Любимая рубрика. Я жую на камеру. Передними зубами. Передними зубами. <laughs> да. Поэтому просьба тех, кто не любит эту мою рубрику, удалиться с экранов. Отдалиться от экранов. Удалиться с экранов. Пробую пиццу со сморчками. Значит, здесь присутствует сливочный соус. Нежненький. Шинка мне понравилась, но эти сморчки, честно, непонятно. Белые грибы намного вкуснее. Тесто очень тоненькое. И сыр, да, еще тут есть? Тоненько-тоненько, ну, хрустящее тесто. Я знаю, что многие приходят сюда, в ресторан маме, именно попробовать пиццу итальянскую. Вот эта пицца со сморчками и шинкой, это как сезонное предложение. Ее нет постоянно в меню. Это что такое? а типа на что-то. Ну, честно, моя оценка из 10 5. Э, почему? За тесто тоненькое, шинка вкусная, сморчки не мое. Первый раз пробую, пробовала эти грибы, вообще нет. В принципе, после белых грибов все остальные грибы как-то они блекнут на фоне белых. Паста вот эта с приветками нежная паста и кстати хочу обратить ваше внимание что пасту сделаю здесь э, сами по баран креветка очень нежная это да блюдо так ребятки принесли нам уже счет наш ужин обошелся в 2006 наш ужин обошелся нам в 2060 гривен Разом до сплаты, ага. Гость 1400, а гость 2055, а? Почему не державная? Я не поняла. Почему не державная? Да? Потому что. Потому <laughs> что, що... так. Я. Так. У нас нема притеснения. Я... Нема, да? нема, все. всё. А Ты меня притесняешь <laughs> сейчас. нет. Так, сейчас там найдутся тех, кто тебя поддержит, <laughs> Короче, ребята, 2460 гривен. Решать хорошо это, ой, хорошо это или плохо, решать дорого это или дешево вам. Все, а мы пришли дальше. Так, мы отужинали на 2400, да? 2 400, это дороже, чем 2 средний чек э -э покушать -по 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 кушать на человека. Считается сейчас 1000 гривен человека. И это без десерта. Да, это и без десерта еще. Ну ничего, десерты еще впереди. Вовочка меня угощает десертиками, приглашает на десерт. Что я тебе сказал? Ты сказал. Я же Альфонс скажу. Да? А я содержанка. А чего ты содержанка? Ну, хочу быть содержанкой. Что тебя содержит? Мне предлагали. Да? Да. Так ты надо написать это на Да, напиши обязательно. Надо было соглашаться. 500 тысяч гривен. Скажи, что у тебя в комплекте сразу Альфонс. 500 тысяч гривен. Это мало. У меня больше расхода, чем 50 тысяч гривен мне не хватило бы. Содержанка с альфонсом в комплекте идет. С, с айфоном? А, с альфонсом. Да. Угу. О, ребята, кстати, в прошлый раз не рассказал. На улице, смотрите, как они завлекают, привлекают вот такой клубничкой с дубайским шоколадом. Аппетитненько. Мы меня все видео про еду, это ужас какой-то. Ну, Кошмар, я скоро стану фрут Мы пришли в доллар на десерт. Было бы неплохо. Добрый день. Вы уже тут были, ребята, помните? Yeah. В прошлом видео это было то же самое. Ой, кино. Мой десертик. Мне разрекламировала девочка, он стоял тут с такой большой чашей. А там была клубника, по-моему, еще, yeah. да? Сверху. Я что-то не вижу клубники. А? Yeah. Здесь маскарпоне, визешка, шоколадная, какая-то крошка с миндальных лепестков и бисквит. Интересно ой, блин, покусно Ммм, тут такая хрустящая, класс. Ням-ням-ням, неплохо. Оно безе, интересно какое. Мне тебе Соу не Соу-соу? Навато не сладко, типа. Такие миски с знаете, как собак корм Ну да. Ну реально. Че котов, че собак. Так, Вы тут, зрители. Ну такая я сейчас. Это каша малашка, да, Да. Это мое. <coughs> <laughs> Еще. Что твоё мое? Из-за шоколада. Угу. Ну дай все вместе. Кусочек без кусочек этого, еще кубнички, кусочек. Какой-то требовательный, и то, и то, и все вместе. Да. Ну завела Альфонса, обслуживай. Да, Но мне Павлова вкуснее была, честно говоря Три молока А Баба очень любит здесь три молока Это турецкий классический десерт Но здесь три он молока. не классический Здесь он кубичный mm. Мне больше всего в этом десерте Маскарпоне с кубиками ну, Безе ужасное Это шоколадное ну, Шоколадное безе ужасное а в чем в вкусные десерты? Ну как Ну Ну я выбрала не то Я постоянно выбираю не то Но это не касается мужчин Почему? Тебе все говорят, что ты не там правда? Послушай, столько людей, не могу ошибаться Где ты осталась? Беги Беги, Юля, беги Ой, не надо драконы зрителей У меня хорошие зрители У меня сегодня в инстаграм так много людей написала. Кто подписан на меня в Инстаграме? Я там выложила фотографию на выходных. Сейчас поближе. Короче, выложила фотографию на выходные. Мы были на пляже. И ну, она была в купальнике, эта фотография. И на меня... Ну, да, я была в купальнике на фотографии И очень много, ну немного, ну, достаточно большого количества людей. Женщин, точнее, старше 50-60 лет. Написали, что это стыд, позор, э, там, ты по нашу ты выставляешь такую свою страшную фигуру, э, жах, типа, они там сором, но э, Я повелась на это, на эмоциях и удалила данную фотографию и как бы рассказала сторис об этом случае объяснила, почему ну, как бы, э, я горжусь тем, что допустим, я похудела. Конечно, я не, я не считаю том, что сейчас у меня супер идеальная фигура, я супер куда, я не никуда, я нормальная, обычная, э, в идеале мне хотелось бы еще похудеть, но это действительно сложно. Э, и э, когда ты видишь результат своего труда, ты гордишься собой. И прежде всего ты выставляешь вот эти результаты для, для, тех людей, которые тоже, допустим, они теряют мотивацию, они теряют желание, они опускают руки, они не хотят. Потому что лень, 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 она очень ну, как бы берет верх над очень многими ситуациями. Когда у вас есть желание, но у вас есть лень, вы не можете двигаться. То есть у вас есть желание, а действий ноль. И как бы ну, я стараюсь как-то смотивировать, показать, что нет, все, все может получиться. Короче, к чему я это говорю? Я хочу поблагодарить всех тех, кто написал мне слова поддержки. Это огромное количество людей. У меня просто директор разорван в клочья. У меня очень много ответов. Я не успевала сегодня днем отвечать. Мне настолько приятно. Там вот такие сообщения вы все писали. И я благодарна каждому трону. Это прям... Я читала некоторые сообщения, у меня аж слезы наворачивались на глазах и я понимаю, насколько вот вы классные, и э, очень долго уже многие со мной находятся, долго смотрят и любят, и вот, и там некоторые даже писали, ты даже там на той фотографии прекрасная и красивая, хотя я там ужасно толстая. Ну, ничего красивого в себе не вижу, там без губ и так далее. Но есть люди, которые тебя вот просто любят безусловной любовью. Это самое ценное, что есть. Это безусловная любовь. И когда любят тебя не за что-то, а просто так. Куда это толстая, ты там косая, кривая, вот ты любишь человека, у тебя есть к нему чувство, и важно, какой он, и, и ты всегда его поддержишь. Вот. Это очень ценно, и спасибо вам большое за это. Правда. Очень приятно было мне сегодня читать ваши сообщения. Благодарю.